Поліна, ми тепер давай розберемося, що у нас виходить з черенками. Я доставив тобі привіз, дивись, обрати увагу, в уважну тканину спеціально черенки підготовлені з дому. Вони оброблені спеціальним составом для корнеобразування. Они хорошо сохранились у меня еще с осени в холодильнике я их держу для того, чтобы можно было или делать прививки, или же высаживать в открытый грунт, или же в емкости. Для этого надо, чтобы понять, как это правильно. Это делается очень просто. Просто хорошо сохраненный черенок, хорошо сохраненный, они пересушенный, обрезается почкой, и оставляется одна-две верхние. Все, одна-две, не больше. Мы их потом обрежем. Одна-две, одну лучше и какой-нибудь емкостью, какой-нибудь ну, палочка делаешь отверстие поглубже вот так сделаем отверстие вытаскиваем дай мне череночек вот этот черенок вот мы этот черенок теперь вставляем под наклончиком таким вот в грунт самое интересное самое главное чтобы он не пересыхал не высыхал вверх я обычно это делаю и обрабатываю лентой специально называется парафильм. Или присыпаю обыкновенной землей. Все. Самые главные условия. Температура не меньше 22 градуса. При минус плюс 22 градуса образовываются корни. Если 14, ну это мало. Это для, для, для хорошо для винограда, но не для инжира. Он теплолюбивый. Вы его когда? Он у вас укоренится, пустит корни. Вы его можете в меньшей емкости. Вот такие посадить, пожалуйста. Можно еще меньше. Можно литровые посадить. А потом, когда осенью они у тебя укоренятся, будут большие, ты их сделаешь, когда лист сбросит. Ты их просто потом делаешь перевалку в более какие-то емкости и будешь дальше выращивать. То ли как у себя на балконе, то ли кому-то предложишь. Скажешь, хотите хорошее? попробуйте. Вот человек приходит и тебе говорит, боже, так это такие... Да вы что, да у вас растут. Ну а что же, я приклеила? Нет, конечно, растут, конечно, растут. Это неубиваемый продукт, уважаемый, неубиваемый. Самое интересное, он нет врагов, нет болезни, практически нет. Ему надо только солнце, ну в смысле тепло, и вода. А какие-то удобрения? Удобрения, ну, понимаете, сказать вам за удобрения вы перекормите обязательно, и он будет только гнать ботву. Да, а, ясно. Не надо. Там достаточно. Если же сильно хотите, осенью можно для, для того, чтобы выспевала хорошо э, ягода, я обычно обрабатываю с пулевизатора по листу калийным удобрением. Специально есть для листа калий. И он дает, вызревает хорошо лоза. Вам понятно, я надеюсь. А кормить для роста, когда оно будет у тебя пятый, седьмой год. Ты же мы же договорились, вытаскиваешь через два года, снова обрезаешь корни, корни выбрасываешь ненужный остаток, садишь, но его надо подрезать. Почему? Должен быть баланс между низом и верхом. Вот как ты сейчас сделала. Ты обрезала и посадила. И он будет продолжать расти. И он будет в такой же метр восемьдесят, и даст много урожая. В этом году он, конечно, не даст столько, как этот. Но зато на тот год ты этот обрезаешь, а этот уже будет высокий. Улавливаешь? Все. Очень просто это. Но я надеюсь, что вам понятно. Вот. И, уважаемые друзья, если вам понравилось наше видео, ставьте лайки. Если какие-то вопросы, пожалуйста, обращайтесь. Вот. Ну, мы снимали, снимал оператор, так называемый Белецкий Анатолий. И хорошая, очень приятная женщина Алина, которая живет во Львове, она хороший любитель этого всего. И я говорит вам, до бабачиня. Помахайте ручкой, до бабачиня. До бабачиня".